Это программа «Актуальное интервью», в студии Юрий Осипов. Здравствуйте. День народного единства – российский государственный праздник, отмечается в России с 2005 года. Он был учрежден в память о событиях 1612 года, когда народное ополчение под предводительством Кузьмы Минина и Дмитрия Пожарского освободило Москву от польских интервентов. Исторический праздник связан с окончанием смутного времени в России в 17 веке. Наш гость в студии сегодня Александр Подголов, заместитель председателя Государственного собрания ЛТУМН Республики, председатель постоянного комитета по делам военнослужащих, ветеранов боевых действий, вопросам патриотического воспитания и общественных организаций. Александр Григорьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и прежде всего, вы также являетесь председателем общественного движения Ассамблея народов Якутии. Вами предложено в межнациональных отношениях. Угу. Вы подразумеваете вообще мою деятельность, в том числе и Государственное собрание ЛТУМН, да? Ну, в первую очередь мне бы хотелось сообщить такое одно из радостных событий именно в жизни общественного движения. 2 ноября в городе Москве состоится съезд Общероссийского общественно-государственной организации Ассамблеи народов России. Так произошло, что очень долго, в течение почти 30 лет, Ассамблея народов России существовала как общественная организация. Ну и в силу этого было очень много таких проблем, связанных с межнациональных отношениях, что все существовало на гранты, какое-то было недофинансирование, какие-то были непонятные отношения между агентством по межнациональным отношениям и этой организацией. И вот сейчас эта организация создается новая, но она как бы создана указом президента России Владимира Владимировича Путина, но теперь вот она будет съезд, и мы будем там знакомиться, будем все учреждать, будет очень много различных перерегистраций, будет знакомство, будет обсуждение планов работы. И, скорее всего, что вот эта общественная организация Ассамблеи народов России, которая существовала раньше, она сейчас, скорее всего, войдет и в эту Ассамблею народов России, которая создается вновь. Не очень путано говорю. Нормально? Все хорошо. Продолжайте. Вот. И у нас есть тоже такая небольшая проблема, потому что мы решили, что наша Ассамблея народов Якутии, мы ее не будем закрывать, она у нас будет существовать, как и раньше. Ну, просто мы параллельно откроем вот это региональное отделение Ассамблеи народов России, где меня опять тоже избрали председателем. И очень радует, что это идет, в общем-то, на пользу всем нашим национальным культурным объединениям. Теперь то, что касается нормотворческой, законотворческой деятельности, я сразу хочу сказать, что здесь у нас очень много планов, которые мы собираемся воплотить в жизнь. Ну, в первую очередь, я пошел так, что общественными помощниками моими в ЛТУМНе будут лидеры национально-культурных объединений. И, естественно, мы сейчас будем мониторить законы, смотреть, изучать, анализировать и, естественно, предлагать пути решения. Кроме этого, мы сейчас уже хотим серьезно подготовить предложение в бюджет республики, потому что есть вопросы, которые, нам кажется, должны финансироваться со стороны государства, а не общественными объединениями, даже при поддержке грантов. Следующее. Нас очень радует, что наш глава в этой области вот по грантам выделил отдельно такую строку, где теперь национально-культурные объединения будут отдельно участвовать в грантах. Не со всеми вместе, а именно будут выделены деньги, где между собой национально-культурные объединения будут решать, кто из них более достоин, ну или насколько это идей хватит. Вот, ну, если так скажем вкратце, о том, что мы собираемся делать в новом комитете именно по межнациональным отношениям. У нас и будут круглые столы, и будут парламентские слушания, и, соответственно, будут какие-то нормотворческие поправки, законы, документы. И о том, какими обстоятельствами обусловлено было появление данного комитета. Ну, это, мне кажется,
веление времени. Если вы заметили, сразу же, когда произносили, да, что комитет в первую очередь по делам военнослужащих и ветеранам боевых действий. Очень много появилось серьезных вопросов, в том числе не только социальных, но и юридических вопросов, очень много организационных вопросов, очень много представительских вопросов, которые необходимо решать. И когда в Алтумуэне мои коллеги прежнего созыва, они начинали очень многие вопросы между собой делить, решать, но как бы они решали эти вопросы, каждый по своему избирательному округу или там по частному лицу, а на самом деле, конечно же, эти вещи, очень многие, их надо решать комплексно. Надо это объединять, потому что нашим ребятам, которые будут возвращаться, ну и возвращаются, и приезжают, им нужна и реабилитация, но она нужна не только медицинская, она нужна психологическая, она нужна социальная реабилитация. Им нужна помощь оказания в трудоустройстве. Им необходимо вообще оказывать помощь и в жизнеустройстве в дальнейшем. И, как я уже сказал, и трудоустройство, и поступление на учебу. И эти все вопросы, естественно, надо решать еще с помощью законов. Потому что одно желание, например, одного человека и другого, это мало. Например, и надо многие вещи просто решить и с муниципалами. Вот ко мне очень много сейчас обращается жен, матерей, дочерей наших ребят, ну, сыновей, ребят, которые служат. И мне очень не нравится отношение некоторых наших муниципалов вот к семьям военнослужащих. И мне кажется, здесь как раз вот надо нам посерьезнее подойти, чтобы все-таки это было нам решено на правовом уровне, и чтобы люди не бегали, не доказывали, не били там себя в грудь, что помогите мне, потому что я там мама участника СВО, а это мы должны приходить, это мы должны помогать, это мы должны их проблемы стараться решить, а не они ходить за нами и просить, чтобы им там или иначе кто-то помог. Поэтому здесь очень много работы, очень много идей у людей, но я вам одно еще могу сказать, да, что все-таки наше законодательство нашей республики вот в области поддержки ребят и семей, и участников, ну, одно из лучших по стране. Вот мы занимаемся мониторингом, изучением, вот я анализирую, я уже проштудировал 40 правовых документов и нормотворческую деятельность других субъектов нашей страны. И мне кажется, что мы вот все-таки в пятерке. У нас очень много делается для участников и ветеранов боевых действий. И вот исходя из этого, в названии нового комитета отдельно выделено понятие «патриотизм». Вот какая работа ведется в этом направлении конкретно? Ну, здесь сразу хочется сказать, что вот как патриотическое воспитание и как патриотизм, к сожалению, на федеральном уровне не отрегулировано за юридически этот вопрос. Но мы опять пошли чуть быстрее, чуть резвее. И в нашей республике вот в 2022 году был принят закон о патриотическом воспитании. Что такое патриотизм? Как его сейчас понимать? Как сделать так, чтобы патриот это звучало гордо, а не так, как это еще несколько лет назад чуть ли не оскорбительным было словом. Поэтому здесь, я думаю, что у нас будет прямо цикл таких круглых столов, парламентских слушаний, потому что вопрос такой очень серьезный. Потому что патриотизм — это же не только петь гимн, приложить руку к сердцу и смотреть, как поднимается твой флаг. Это же очень много. Это патриотизм — это и забота о людях, это и выбор, это и экология. Патриотизм — это очень много значений. Поэтому здесь, мне кажется, очень широкое поле деятельности. И учитывая ваш огромный личный опыт общественной деятельности, вот коротко о ваших планах в области работы общественных объединений и организаций.
Ну да, здесь надо сказать, что вот в этом году 33 года исполнилось той общественной организации, которую я возглавляю до сих пор, Ассоциация «Подросток», которая, кстати, является единственной общественной организацией в Сибири и Дальнего Востока, которая выиграла 14 грантов президента России. Я не говорю о грантах республиканских, которые выиграли, или там иностранных, а только грантов президента России. Ассоциация выиграла 14, и поэтому без лишней скромности я могу сказать, что в этом плане, конечно, у меня очень большой опыт, у меня очень много наработок, очень много идей, и мне очень нравится, и самое главное, что я рад, что поняли, что общественные организации и некоммерческие организации стали играть большую роль в жизнедеятельности не только города, но и страны. И поэтому у нас очень много идей, и об этом я могу говорить долго. И я готов, если у вас будет возможность, пригласите меня отдельно, потому что я думаю, что нам есть о чем поговорить именно об общественных организациях. Ну и в завершении выпуска, Александр Григорьевич, у вас есть прекрасная возможность поздравить наших зрителей с этим праздником. Ну, дорогие земляки, я сердечно вас поздравляю с этим замечательным праздником, который у нас совсем недавно, еще и 20 лет нету. Но это как раз день, когда мы должны задуматься, что для тебя Родина, что для тебя Россия, что для тебя Якутия. Давайте задумаемся, проведем этот день здоровым образом жизни, с хорошими думами. А так я всем желаю здоровья и любви. Что ж, Александр Григорьевич, вас также с праздником. Спасибо, что нашли время для этого разговора. И вам спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». Увидимся в эфире.